Я очень благодарен приглашающей стране, Миллиард Татар, Национальной библиотеке Республики Татарстан. И очень благодарен моему издательству КПД, которым руководит Захар Прилепин. Мой очень, наверное, я могу назвать его товарищем, я думаю, да? Хотя мы не близкие друзья с ним, но мы сотрудничаем, у нас есть общие взгляды. В чем-то они различаются, в чем-то они общие. Вот, и он меня очень поддержал. Собственно, эта книга, она вышла как раз при его поддержке. Редактировал эту книгу другой, мне кажется, тоже, так сказать, выдающийся писатель нашего времени, который тоже входит в состав руководства издательства КПД, это Герман Садулаев, редакция его. Ну, если можно, я расскажу тогда о себе, да. Зовут меня Рустем Ринатович Вахитов. Я родился, вырос и живу в городе Уфе. Когда-то давно уже, хотя не хочется верить, что это было давно, как-то в душе не стареешь, да, и кажется, это было вчера. Но на самом деле, оказывается, это уже было более 30 лет назад. Я защитил в Башкирском государственном университете диссертацию. Сначала я занимался науковедением, а потом так получилось, что поскольку я, собственно, с детства люблю русскую культуру, я сформировался среди русской культуры, хотя я этнический татарин с башкирскими корнями. Вот, но я, так сказать, как и все мы, наверное, ощущаю себя и субъектом русской культуры тоже. Вот, и стал заниматься историей русской философии. Ну, может быть, вы знаете, да, у меня публикации есть, довольно-таки много публикаций, посвященных русскому евразийству 20-30-х годов. Это основная моя специализация. И кроме того, вот недавно в издательстве Direct Media вышла еще книга моя, таких философских, немножко публицистических, немножко философских статей о советском и русском марксизме. В частности, вот я очень люблю Эвальда Ильенкова, Михаила Лившица, об этом там тоже говорится. Ну и так тоже сложилась моя жизнь, что еще в 90-е годы я стал выступать как политический публицист, как эссеист, печатался в самых разных изданиях, то есть сначала у себя в республике, потом уже на федеральном уровне, ну, начиная там от журнала «Юность», журнала «Отечественные записки», вот, и кончая газетой «Советская Россия», которой я отдал там больше 15 лет, наверное. Там я долгое время был там колумнистом и даже входил в состав редколлегии. И многие из этих статей потом вошли в книги. Ну вот, в частности, в 2017 году вышла моя книга, как раз, ну, не случайно в этом году вышла, да, она вышла к юбилею Великой Октябрьской революции, и так и называлась «Революция, которая спасла Россию». Вышла она в издательстве «Алгоритм». Вот, и, к моему удивлению, все-таки она какую-то популярность обрела, потому что я совершенно был поражен тем, что пиратское издание вышло в Болгарии на болгарском языке. Ну, то есть я просто в интернете на него наткнулся, то есть я к этому никак не причастен, но вот привлекла она внимание. Ну, то есть мои научные книги, в частности монографии по евразийству, они выходили на разных языках, но вот публицистическая книга в первый раз такое внимание привлекла. И недавно вот как раз переиздана эта книга была в 2026 году. Эта книга была переиздана. Ну, кроме того, вот у меня есть несколько других книг публицистики, в том числе вот одна из последних, это «У нас была великая культура». Ну вот я немножко о себе. Теперь, наверное, нужно рассказать об этой книге. Ну, как о ней рассказывать? Я так понял, что тут нужно немножко рассказать о моем понимании советской цивилизации. Но все-таки я философ по образованию. Вот. И хотя эта книга представляет собой сборник эссе эти я писал долгие годы, эти эссе были опубликованы, ну, некоторые из них, некоторые нет, некоторые были опубликованы в разных изданиях, в частности, вот в журнале «Юность», например, они выходили в свое время, потом в газетах выходили, в «Советской России» моей родной тоже кое-что выходило, правда, я, конечно, кое-что перерабатывал потом, когда уже книгу готовил. Вот, но, то есть я не писал какой-то научной монографии, посвященной советской культуре. Но, безусловно, за этими текстами просвечивает некое, наверное, понимание советской культуры. Вот, и это понимание связано с дорогим для меня именем. Так получилось, что в 1999 году, когда я еще был там относительно молодым человеком, я уже защитил диссертацию, но я был начинающим преподавателем, скажем так, и начинающим публицистом, меня пригласили в Санкт-Петербург на конференцию, и там я познакомился вот с целым созвездием, так сказать, этих очень медийных фигур, со многими из которых потом, так сказать, даже никогда не встречался. Но вот среди них был Сергей Георгиевич Карамурза. Сергей Георгиевич Карамурза, я считаю, это один из выдающихся публицистов и мыслителей нашего времени. К сожалению, вот в прошлом году, в октябре месяце он ушел из жизни.
Последние годы он долго болел. Вот. Но я как бы так дерзну себя назвать его учеником, потому что сразу как-то вот он мне даже не то, что понравился как идеолог, как вот человек, который определенные идеи вырабатывает, пропагандирует, а по-человечески мы с ним сблизились. Он очень был такой спокойный, мудрый человек. Кстати, он считал себя русским, ну и, собственно, был русским, конечно, да, но он всегда подчеркивал, что его предки с крымских татар, отсюда вот его фамилия Кара-Мурза. Если кто-нибудь знает, то вообще-то он как бы назван в честь другого Сергея Георгиевича, да, потому что его дед, которого тоже звали Сергей Георгиевич Кара-Мурза, был известным театроведом, он даже написал книгу о русском театре. Вот, и он был человеком богатым, потому что его отец купцом был, приехавшим из Крыма, как я понимаю. Вот. Но это еще было до революции, естественно. Да. Вот, у него был большой дом в Москве. Он коренной москвич, да, Сергей Юрьевич младший который. Точнее, средний, я сейчас скажу, там еще есть младший. Вот. Его дед как собирал у себя на квартире такие вот, ну салон небольшой литературный у него. Туда Вера Инбер ходила, там, очень многие там, представители русской культуры посещали этот салон. Вот. И Сергей Георгиевич с этим своим дедушкой общался, он очень много, как он говорил, перенял. У Сергея Георгиевича Первого был сын Георгий Сергеевич, который был выдающимся русским китаеведом. Возможно, вы тоже об этом слышали. К сожалению, он умер очень молодым. Ну, поскольку он был китаеведом, он хорошо знал китайский язык, у него были монографии, посвященные Китаю, то его привлекли, когда вот, сказать, была советско-японская война. Да? Вот, и там, на территории Маньчжурии, он погиб трагически в 1945 году. Кстати, мой дед тоже там воевал в 1945 году, Ильяс Вахитов. Ну, конечно, простой пехотинец, простой мотострелок был, а Георгий Сергеевич вообще-то офицер был, там при штабе работал. Вот. Но Сергей Георгиевич, вот, как не случайно, вот, потомок двух таких выдающихся людей, то есть он от них очень многое взял. Да, от Сергея Георгиевича, я думаю, что он взял любовь к России, любовь к русской культуре, к русской литературе. Вот, а от Георгия Сергеевича интерес к Востоку, поскольку Сергей Георгиевич всегда говорил, что он евразиец, что он считает, что Россия это не только, так сказать, славянская цивилизация, что Россия очень много взяла от Азии, и не только в том смысле, что здесь татары, башкиры живут, но и в том смысле, что, собственно, и сами русские тоже, да, в какой-то мере какие-то азиатские, в хорошем смысле слова, конечно же, черты своего характера несут. Вот. Ну, я обещал сказать, да, у них такая традиция, то есть сын Сергея Георгиевича, тоже Георгий Сергеевич, он известный московский художник, и у него есть сын, то есть внук Сергея Георгиевича, его тоже зовут Сергей Георгиевич. Вот так сказать, похоронах Сергея Георгиевича был его внук Сергей Георгиевич самый младший, ему там, по-моему, 8 или 9 лет. Вот я считаю, что это была для меня знаковая встреча. Потом, когда я приезжал в Москву, мы с ним общались, он мне книги свои дарил, дома я у него бывал. Как-то. Вот он так открыл для общения. Вообще, вот я помню, читал как-то я, да, Богатырев, ну, известный этнограф такой, советский, да, он же специализировался, ну, тогда еще можно было за границу специализироваться, да, стажировку проходить, 20-е годы, конец 20-х, начало 30-х годов был. И вот он стажировался в Австрии, у него руководителем был Николай Сергеевич Трубецкой, князь, представитель княжеского рода, основатель евразийства, кстати, но великий русский филолог, лингвист, создатель фонологии. И вот у Богатырева, когда он уже состарился, ну, там, в 60-70-е годы, спрашивали, каким был в личном общении Николай Сергеевич, князь Трубецкой, сын великого философа, там, племянник великого философа, да. И Богатырев сказал, ну вы знаете, он был настоящий русский аристократ. Его спросили аспиранты, ну а вот кто такой аристократ? Он говорит, ну понимаете, он был настоящий русский демократ. Ну то есть вот какая-то есть вот такая аристократичность не крови, а культуры, да, когда человек формируется в высококультурной среде. И эта аристократичность, она совершенно противоположна всякого рода снобизму. То есть человек высокой культуры со всеми разговаривает наравне. Да, он не задирает нос, не изображает из себя какого-то великую личность, он стремится к каждому подойти, ну, как бы по-своему, да, там, узнать о его нуждах, поговорить с ним. Вот у Сергея Георгиевича совершенно это самое было, да. С ним очень интересно было общаться. У меня даже когда сынишка родился, так он всегда меня расспрашивал, там, как его здоровье, советовал вообще, как лечить маленького ребенка.
Там, и это были 90-е годы, там очень тяжело было. Я к нему как-то приехал, а он мне детские шапочки как бы подарил от моих детей. Вот меня это очень тронуло. Ну, а его книги просто, конечно, перевернули мое мировоззрение, потому что моя любимая его книга – это «Советская цивилизация». Вот, и он в ней доказал, а вообще это, конечно, книга написана легко, публицистично, без каких-то излишних, наукообразных каких-то вот фраз, наверное, да. У него вообще легкий был стиль, вот, но она очень глубока, он был философский публицист. И вот он в ней показал, что все-таки, наверное, мы смотрим на советскую культуру через призму марксизма, да, вот у нас даже не через призму марксизма, на самом деле марксизм очень сложная, парадоксальная, многообразная философия. Мы смотрим через призму какого-то выхолощенного, догматического марксизма, который нам преподавали в советских вузах, в советских школах. Вот. А Сергей Георгиевич считал, что все-таки надо смотреть через призму народничества, да. Что все-таки вот в этом споре между марксистами и народниками на самом деле победили народники. То есть марксисты победили политически, они пришли к власти, да? Но совершилось все то, что, так сказать, говорили народники, потому что, минуя капитализм, да, фактически, да, Россия стала строить социализм. И стала строить на базе русской общины. И Сергей Георгиевич всегда говорил, что вот, собственно, советская цивилизация такая небуржуазная цивилизация. Цивилизация, которая общинные принципы перенесла в города. Он описывал там жизнь советских заводов, у которых были там пионер-лагеря, там свои какие-то поликлиники. Ну, то есть это вот, по сути дела, это общинное хозяйство, которое в свое время Аристотель назвал оэкономика, да? Потому что у Аристотеля есть два понятия: оэкономика и хрематистика. То, что мы называем экономикой, это по Аристотелю хрематистика, от слова хрема. Хрем по-древнегречески значит деньги и имущество. Вот хрематистика – это хозяйство, направленное на накопление денег. Да, это капитализм на самом деле. Высшая форма хрематистики – это капитализм. Да? Хотя, конечно, капитализма тогда не было в античности. Да? Но вот это зарождалось нечто подобное. В зародыше существовало такое товарно-денежное производство. Оэкономика – это вот домашняя. Оикос по-гречески дом. Да? Это домашнее хозяйство, домоводство. И полис строился по принципу большого дома. Да? В полисе самое главное было обеспечить всех, чтобы никто не голодал, никто не нуждался. Немецкие авторы еще в 19 веке, да, говорили, что, по сути дела, античные полисы, греческие и римские, были социалистическими государствами. Если оттуда убрать рабство, да, ну, хотя мы знаем, что в определенных периодах тоже нечто подобное рабство, да, в ГУЛАГе было, да, вот. Но если оттуда убрать рабство, да, то это совершеннейший социализм, потому что там была раздаточная экономика, там каждый мог рассчитывать на какое-то минимальное количество еды, на, так сказать, то, что его там поддержат. Более того, даже были театральные деньги. То есть если бедняк не мог пойти в театр, а Аристотель вообще-то говорил, что полис создается не только для того, чтобы люди как бы не голодали там, да, как бы обеспечить могли себя материально. Для этого это только варвары объединяются в союз для того, чтобы себя материально обеспечить, говорил Аристотель, да, прозревая вперед, потому что, ну, с его точки зрения, Джон Лок был варваром, конечно, да. Каким-то северным таким далеким варваром. Джон Лок же придумал, да, вот эту идею гражданского общества, республика собственников. Вот Аристотель пишет в «Политике», что это вообще-то варварская идея, да, что люди объединяются ради того, чтобы материальные какие-то интересы их соблюдались. На самом деле он говорит, да, общение политическое нужно для того, чтобы человек получил возможности для духовного развития, да. Полис дает человеку что? Досуг. Кстати, досуг по-гречески «схоле». Откуда слово «школа» произошло? Но имеется в виду философская школа, да? Философская школа. То есть люди собирались на досуге, разговаривали с философом, как бы они росли духовно. Собственно, вот полис нужен для того, чтобы человек рос духовно. Да? Это действительно, это общинная идея. Это общинная идея. В этом смысле вот община, она тоже экономична, да? Экономична. Она не терпит буржуазного духа, не терпит предпринимательства. Собственно, почему у нас кулаков не любили? Вот когда там у нас либералы плачут, что вот уничтожили кулачество. А что значит? Пришел один плохой Сталин и уничтожил там миллион кулаков? Уничтожил кулачество само русское крестьянство. Потому что кулаков не любили. А почему кулаков не любили? А потому что кулачество это капитализм, это конкуренция. Вот есть община, эта община живет,
все друг друга знают, все стремятся друг другу помочь. Ну, естественно, конечно, нельзя идеализировать общину, нельзя считать, что там все друзья там и, так сказать, любят друг друга. Но все-таки, тем не менее, у людей очень тесные какие-то личностные отношения. Да? Это же еще Маркс говорил, что до капитализма отношения личностные, а при капитализме уже вечные. Вечные, да. То есть ты уже как к личности не относишься к другому человеку, как к вещи к ней относишься, да. Вот. Так вот, вообще не личностные отношения, да, а кулак привносит туда капиталистический дух. Привносит вот именно вечные отношения, да. Для него деньги важны, для него богатство важно. Община от этих людей, она машинально отторгает, да. Не то, что там, так сказать, специально делается, просто отторгает. И вот Сергей Георгиевич говорил, что, по сути дела, ведь в чем была суть советской цивилизации? Он говорил, советская цивилизация – это крестьяне-общинники, которые переехали в города. И которые там, в городах, но прикрывая все это, естественно, каким-то марксистской идеологией, хотя тут очень сложный вопрос. Сергей Георгиевич в последние годы был как-то настроен к марксизму очень, так сказать, ну, так, резко отрицательно. А я все-таки вижу в марксизме, особенно в русском марксизме, какие-то вот потенции тоже такого общинного духа. Но, тем не менее, да, конечно, это плохо стыкуется с марксизмом в его западническом каком-то измерении, да. То есть вот за этой марксистской фразеологией, за этой марксистской идеологией, именно в марксовом смысле слова, да, идеология как ложное сознание, да, скрывался именно общинный дух, конечно, да, общинный дух. То есть крестьяне-общинники, переехавшие в города и обустроившие городскую жизнь на началах общины, как ее понимали. Ну, любимая идея Сергея Георгиевича, например, была, что вот система отопления. Почему сейчас вот наши, так сказать, буржуины бьются и ничего не могут с этим сделать? Потому что, ну, как бы на Западе же как? На Западе же индивидуальное отопление. То есть ты плачешь, тебе, так сказать, подает тепло. Ты не плачешь, тебе не подает тепло. Карамурза мне говорил, что он же долгое время прожил на Западе вообще-то. Он очень хорошо знал испанский язык, он еще в советское время на Кубу ездил, вот, и там он заговорил по-испански, а потом он в Испании преподавал. Он говорил, что вот в западных газетах, так сказать, регулярно зимой, особенно вот в северных странах, Великобритания, там еще там, сообщения бывают, что вот такой пенсионер замерз в своей квартире, да. Ну, потому что там индивидуальное отопление. Ты не плачешь, тебе вот отключают, да. А у нас его отключить очень сложно, потому что оно у нас централизованное. А почему у нас централизованное? Потому что, говорил Карамурза, тепло это не товар. В уме человека, который вырос в условиях общины, да, который напоен общинной психологией, пускай он там переехал в город, стал инженером, да, стал там марксистом и так далее, вот, но он все равно не понимает это как товар. Для него естественно, что каждый человек должен пользоваться этим благом, да, это некое общественное благо, да, и поэтому у нас так были построены сами системы вот этих коммуникаций, да, что все это доставлял всем, и фактически за копейки, да. Фактически за копейки. В принципе, даже, наверное, можно было бы и бесплатно поставлять. Это же известная история. Молотов говорил, что когда он разговаривал со Сталиным однажды, да, вот, то они цены как раз снижали в 47-м, по-моему, году, да. И Сталин, вот, глядя в окно, сказал, есть у меня, говорит, еще идея хлеб бесплатным сделать. И Молотов говорит, как хлеб бесплатным? Где такое бывает, что хлеб бесплатный? Кстати, в античных полисах такое было, да? Гражданам полисов раздавали бесплатный хлеб, если не нуждались. Вот. И Молотов удивился. А Сталин показал ему Москву-реку. Говорит, видишь Москву-реку? Да, говорит, вижу. Вот вода там течет, мы ее пользуемся. Ты плачешь? И Карамурза потом мне показывал расчеты. Он же вообще страшный был эрудит. Да? Он там в экономику погружался. Вообще он химик был по профессии тогда. Он доктор химических наук был. Но, правда, докторская больше на стыке философии и химии была. И вот он раскопал, что, оказывается, в Советском Союзе хлеб продавался ниже себестоимости. Вот я сам помню, что черный хлеб стоил 16 копеек, а белый 20 копеек стоил, да? И это было ниже себестоимости. То есть вот это социалистическая экономика, она не направлена на, так сказать, получение прибыли. На получение прибыли. Она направлена на что? Она направлена на удовлетворение потребностей. Как в семье. В семье же нельзя, вот Аристотель же как это объяснял, да, что экономика это семейная экономика, да, моральная экономика. То есть в семье же нельзя сказать, что вот, ну дедушка все равно скоро помрет, чем мы на деньги тратим, да? Давайте на нем сэкономим, машину купим. Да? Нет, дедушка член семьи, очень важный. Без него вообще очень плохо будет, да? Поэтому он нужно кормить, да? То есть каждый член семьи на том простом основании, что член семьи имеет право на кусок хлеба, на то, чтобы там одеваться, там, жить в тепле и так далее. И вот, собственно, Карамурза же говорил, что есть общество рынок, есть общество семья. Советский Союз был обществом семьей.
То есть, поскольку ты советский гражданин, лояльный советский гражданин, да, то ты имеешь право на то, чтобы в твоем доме было тепло, чтобы купить кусок хлеба. Кстати, он говорил, что была такая идея у советских этих руководителей экономики сделать хлеб бесплатным, действительно. Но от нее отказались, потому что чем дешевле был хлеб, тем больше его скупали для корма скоту, да, в деревнях. Вот, и это как-то вот, к хлебу же было другое отношение. Кстати, моральная же экономика, она всегда строится на каких-то сакральных ценностях. Хлеб как сакральная ценность была. Ну давайте я перейду вот к тому, собственно, с чего мы начали. Да, почему я об этом всем говорю? В определенный момент, ну когда уже мне, наверное, было лет за 30 или за 40 даже, я вдруг обнаружил, шокирующе для меня было, да, что вот вся эта постсоветская культура, то, что вот началось после, так сказать, перестройки и после ельцинщины, она как-то вот удивительно духовно и творчески бесплодна. Как я это обнаружил? Я приехал в Москву на конференцию, иду, значит, по Арбату, стоит там молодежь. Молодежь была уже возраста моего сына, да, то есть лет 17 им было уже, да. И поют Цоя. А я вспомнил, что в 89 году я приехал в Москву, то есть я был примерно как они, но мне 19 лет было в 89 году. И там стоят такие же ребята и тоже пели Цоя. И я подумал, 30 лет прошло. Чего же они новых песен-то не придумали, да? Не придумали новых песен. А потом студентов своих спрашивал, вот говорил, что ну вот вы поете Цоя, там, Наутилус Помпилиус вам нравится, Чайф, но это же ведь музыка моей молодости. С тех пор 30 лет прошло, есть что-нибудь новое, что-нибудь интересное? Они так мнутся. Да вроде нет, да, вроде нет. Почему? Вот Михаил Александрович Лившиц любил, один из моих любимых таких персонажей, да, в интеллектуальном поле, любил вспоминать слова Георгия Валентиновича Плеханова. Да. Плеханов говорил, что когда девушка потеряет любимого, она поет песню. А когда богач потеряет деньги, он песню не поет. Да. То есть вот капитализм — это такое общество, говорил Лившиц, да, при котором, так сказать, песен петь невозможно. Да.